Всем привет! Вы на канале Turbo Max. Посмотрите, сколько техники нагнали. Трубы меняют. Интересно, будет место на квадрике покататься? Давно не ездил, хочу промчаться. Да. Привет, пап. Привет. Дай мне квадрик, хочу промчаться. Хочешь покататься на квадроцикле? Да. Сейчас, Макс, я тебе купил шлем, потому что безопасность прежде всего. Ура! Еще и новый шлем! Смотри, какой прикольный. Это акула. Прикольный? Вот. Макс, давай примеряем. Наверное, тут как-то подтянуть надо. Все, шлем настроили, побежал брать квадрик. Дело. Макс, что случилось? Пружина отвалилась. Пружина? Да. От чего? Вот этого колеса. Вот тут у нас... Ух ты, елки-палки. Макс, развалился амортизатор. Развалился амортизатор, пружина прям выскочила. Вот он какой он должен быть целый. А вот у тебя развалился. Пружинка улетела, винтик раскрутился. Ну что, Макс, будем ремонтировать? Да, папа, давай ремонтировать. А шлем прикольный. Так, Макс, ключи нашел. Давай будем что-то делать. Слайд будешь помогать. Так, нам надо сначала открутить. Откручиваем амортизатор. Так, итак, одну часть открутили. Следующая. Шпинчик. Так. Так, верх тоже открутили. Так, теперь пружина, Макс. Вот. И смотрим, что у нас должно быть. Должно быть так. Вот эта штучка должна быть закручена вот сюда. Нет. Все. Макс, а ты знаешь, что в верхней части не хватает? Вот такой вот колпачок потерялся. А я думаю, что-то не то, пытаюсь скрутить и не пойму принцип действия, а оно же не будет работать. Вот, смотрите сюда. Вот колпачок и вот такой же шайба. Все, его нету. Что-то надо придумывать. Пока папа мастерит мой квадроцикл, я покатаюсь на велике. Смастерил вот такую, Макс, штуку, смотри. Ставил, но это на первое время. Потому что шайбу потеряли, надо подобрать будет и переделаем. Давайте пробовать ставить. Все, Макс, можешь
пробовать. У папы золотые руки. Запчастей не было, но папа нашел выход из ситуации. Ребята, я погнал кататься, а я желаю, чтобы у вас ничего никогда не ломалось. Сейчас ставьте лайки и подписывайтесь на канал Turbo Max. Пока-пока. Пап, спасибо большое за